счастливчики! Добро пожаловать в зомби-парк! Сегодня будем обманывать ваши сладенькие мозги! Но перед тем, как мы начнем, напиши в комментариях, эта картинка за моей спиной анимированная или нет? Как у вас с определением размера? Наверняка неплохо. Кусочек пиццы побольше вы найдете без проблем. Но посмотрите на эти две желтые линии. Какая из них кажется вам длиннее? Конечно же, верхняя. Однако это не так. Желтые линии одинакового размера. Дело в том, что мозг человека определяет размер объекта по его фону. И сейчас он считает, что перед нами две параллельные линии, сходящиеся на расстоянии, например, как рельсы на железной дороге. Значит, верхний отрезок находится дальше, чем нижний, а значит, он точно длиннее. А какой из этих отрезков длиннее? Наверное, тот, что посередине. Нет, все они одинаковой длины. А здесь вертикальная линия длиннее горизонтальной, правда? Опять нет, они одинаковой длины. Но может такая беда только с линиями? Как насчет кружочков и квадратиков? Черный круг слева определенно меньше. Или нет? Оба круга одинаковые? Но здесь-то точно левый меньше. Снова нет, и эти круги одинаковые. А что насчет белого квадрата? Он же точно меньше черного. И снова наш мозг ошибается. Как же легко его обмануть. А как вам эти два столика? Верите, что их столешницы – это прямоугольники абсолютно одинакового размера? Невероятно, но так и есть. Мозг видит эту картинку в трехмерном пространстве и просто отказывается в это верить. А как у нас дела с определением цвета? Ну уж тут-то точно не будет проблем. Давайте посмотрим на эту картинку. Какая клетка на доске темнее? А или Б? Конечно же А, отвечает наш мозг. И снова ошибается. Эти клетки одинакового цвета. Но как же так? Дело в том, что наш мозг считает, что цвет объекта остается примерно одинаковым при любом освещении. Мы видим тень на картинке и понимаем, что светлая клетка в тени такая же, как и на свету. Эта особенность восприятия называется цветопостоянство. Посмотрите на эту картинку и скажите, какого цвета пилюли на ней? Синяя и красная? Или они обе одинакового, серого цвета? А сколько цветов на этой картинке? Кажется, что здесь есть красный и розовый, но на самом деле розовые квадратики абсолютно одинаковые. Ну что же, с цветом и размером у нас явные проблемы. А как насчет параллельных линий? Мы же точно видим, когда что-то стоит под наклоном. А на какой из этих фотографий Пизанская башня наклонена сильнее? Та, что справа, утверждает наш мозг. И снова ошибается. Это одна и та же фотография. И снова виновата перспектива. Наш мозг думает, что объекты на фото находятся рядом. И если бы они были параллельны, картинка выглядела бы иначе. Например, как эти башни-близнецы. А что скажете об этих линиях? Параллельны ли они? А как насчет этих? А может быть, эти линии тоже не параллельны? На самом деле на всех этих изображениях они параллельны, а мы имеем дело с эффектом искажения линий. Посмотрите на эту картинку. Мозг абсолютно уверен, что перед нами спираль. Но на самом деле это окружности, и никакой спирали здесь не было. Оказывается, своим глазам можно доверять не всегда. Кстати, на картинке за мной нет мигающих серых пятен. Честно, это просто белая решетка на черном фоне. Ставь лайк и делись этим роликом со своими любознательными друзьями. И не забудь включить колокольчик. Впереди еще много интересного.